Всем привет, дорогие друзья! Мы сейчас находимся на буткемпе команды Na'Vi. Ребята буквально недавно заехали в тренировочный дом и отсюда уже будут играть оставшуюся лигу. Рядом со мной Богдан Айсберг, и сегодня мы поболтаем о всем, что происходило и происходит сейчас в команде и с ним лично. Привет, Богдан! Привет! Ну давай начнем сначала с того, что люди, наверное, и хотели бы услышать. Расскажи, как вы прошли через ситуацию со сменой состава с командой, и как лично ты ее пережил с твоей стороны. Собирай команду. Бери оружие. Приготовься к бою. Играй бесплатно на ПК и мобильном. Raid Shadow Legends. Давление от комьюнити, быстрая подготовка к лиге, смена состава. Вот что тогда с тобой происходило? Как ты это переживал? Не сказал бы, что я себя как-то по-другому чувствовал, то есть я поставил себе цель и, собственно, шел к ней. А так, был хейт, конечно же, но я от него абстрагировался. Были смешные комментарии, я их тоже читал, в принципе, не знаю. Было много слов поддержки, за это отдельное спасибо. Ну расскажи, вы с командой это проходили вместе, вы проговаривали эти вещи, обсуждали это, или в принципе старались делать вид, что ничего не происходит, не давать значения? Да не, мы общались и обсуждали по этому поводу. Конечно же, мы старались где-то шутить даже на эти темы, чтобы просто снизить градус. В принципе, я бы не сказал бы, что на нас это очень сильно повлияло. У нас такая команда, на которую тяжело надавить, можно так сказать, кроме как одного игрока. Так, в целом у нас все, так скажем, умеют контролировать свои эмоции. Как раз к тебе, мне кажется, было, чуть ли не меньше всего претензий, и хейта в твою сторону, по крайней мере, я не видела. Так я же не кикал. Да. Тебе было приятно, что люди тебя поддерживают, что тебя действительно многие поддержали в соцсетях? Да, но я, как и всегда, читал только самое плохое. Я тебя понимаю. А расскажи, ты с генералом общаешься? После того, как я ему написал, да нет, не общался. Было бы странно, так как мы играли в команде, мы тогда не очень сильно общались вне доты. То есть на буткемпе мы общались там и так далее. И тут его кикают, и я начинаю с ним общаться. Было бы очень странно, мне кажется. Давай поговорим о мажоре, который прошел, на который мы не попали из-за, в общем-то, судьбы какой-то. Не из-за тебя, из-за ковида, собственно говоря. Всем прекрасно это понятно. Каково это было вообще наблюдать за тем, что за мажором, за первым ланом? Да, в принципе, смешанные чувства. Так как ты хотел туда попасть, со стороны посмотрел, как все происходит. Это ударило по вам каким-то образом? Нет, или меня это наоборот стала смотивировало, допустим. Как я уже говорил, снова же я нашел в себе огромную мотивацию играть, посмотреть со стороны на себя, что я делал, как делал. Ты смотрел, естественно, мажор. У СНГ региона там все получилось не самым лучшим образом, и, откровенно говоря, мы поставили под удар СНГ регион, что касается дальнейших инвайтов и всего остального. Расскажи, почему ты думаешь, так получилось? Это просто слова. Слова, да? Ты не думаешь, так получится? Если даже получится, что у нас заберут один слот и отдадут Южной Америке. Да нельзя судить по одному турниру, поэтому, снова же, сейчас один турнир прошел, патч поменял, все, посмотрим, как сейчас выступят. А в целом, какой регион тебя больше всего поразил? Поразил, Южная Америка, естественно. От кого я больше всего ожидал, снова же, ожидания оправдались, это Китай. Немного удивлен в том, что ЕГЭ топ-2. Они должны были топ-1 занимать вообще, но, если честно, я не ожидал от них такого результата. Ты, когда смотрел эти матчи, ты как-то визуализировал, думал, что как бы вы поступили в этой ситуации, какой бы результат мог бы быть у вас? С такой призмой я не судил. Я просто смотрел доту и наслаждался. Мне нравится смотреть крутую доту. Как ты думаешь, игроки и ты как зритель получили экспириенс первого лана за такое долгое время? Потому что думаю, зрители не особо почувствовали что-либо, так как не было никаких дефолтных фишек на турнире по типу выход команд крутой, продакшн. Да. В принципе, ничего такого не было, считай, как онлайн, просто на лане. То есть вряд ли вы что-то, как и игроки, тоже вряд ли что-то потеряли? Да, но в принципе, я думаю, что на игроков тоже нет какого-то давления. Есть только спортивные, снова же, как соперник с соперником встречается, а в целом давления ланов, я думаю, на игроков нету. Мы уже посмотрели 3 официалки ваших на данный момент, на момент съемки этого интервью. И, прогресс очевиден, вполне. Нет?
Но по результатам так точно. Вот что скажешь в командной сыгранности, в командных взаимодействиях? Ты видишь прогресс от игры к игре? Да, есть много проблем, которые долго убираются, но в целом, да, прогресс вижу. На вебке на стриме ты казался в некоторые моменты прям супер подавленным. И казалось, что... Я веселый, наоборот. Наоборот, веселый? Да. Как вы пережили Я позитивный. первое поражение в первом матче на лиге? Да ничего, говорим о дисбанде, поговорили. Ну все, поиграли. Ну, мы там обсуждали, круто было бы, если бы мы перед началом второй игры все шмотки запаковали. И потом, знаешь, когда выиграли официалку, распаковываем. На следующей официалке снова. Я не знаю, смотрел ли ты там всякие «Дом-2» или подобные реалити-шоу, но там так и делают. Наверное, это как-то мотивирует людей. Ну, ты, видать, смотрел, поэтому... Я, да. Как ты мог заметить? А что там сейчас? Стой, там идет сейчас что-то. Секунду. Холостяк. Вот. Даже Я не надо смотрю сильно. «Холостяк», не знаю, кто там вообще сейчас. Да. Именно поэтому ты подумала о холостяке. Я просто читаю твои мысли. Мгм. Расскажи, Это не так сложно. что можешь сказать об уровне СНГ команд? Патч только вышел, непонятно. Team Spirit пока что на текущий момент у них же 3-0, да? 3-0, да. И вот Ну, это еще в ВП не играли с у них есть одна-две стратегии, ну, их героя, которыми они хорошо играют и взаимодействуют. Но в целом непонятно, что будет, если забанить этих героев. И сделать вообще хорошие баны. Например, в Винстрайке довольно-таки хорошо играли против Team Spirit. И третьего они должны были побеждать, но что-то они решили не побеждать. В целом. Ну, давай о Роме поговорим немножко. От него ожидали вклад в плане лидерских каких-то качеств и драфтов. Расскажи, это реализовалось уже на данный момент? Ну да, каждый день я слышу парни. В принципе, Это мотивирует. лидерские качества есть, да. Как вы драфтите? Это Рома один сидит, принимает решение? Или, ну, я насколько поняла, вы это делаете коллективно сейчас, да? Мне еще есть Андрей Махчепенко, который помогает, в принципе. Советуются, спрашивают по героям, но в целом, да. В целом, какие планы? Как ты думаешь? Как будет развиваться патч, как будут развиваться команды? И увидим ли мы сейчас изменения в турнирной таблице глобальные? Кто-то, может быть, выбьется вперед, кто-то кого-то сместит. Что думаешь о Все лиге? может быть. Загадывать, как я уже Ну, то есть, говорил. на твой взгляд, сейчас мета еще не до конца развилась, не все подстроились. Нет, каждый регион играет. Но есть отдельные какие-то персонажи, которые постоянно появляются там в пиках. Но мне кажется, мета придет, ну, стабильная мета придет, думаю, через месяца-два. Ого. Да. Кто уже мажор будет, там уже своя мета Да, начнется. там даже не мажор уже, не только Уже мажор. закончится, да. будет. Да. Ну, в принципе, мне кажется, мету поймут уже на инте. Полностью. Я имею в виду, какие герои на 100% играть. Там, ну, пул будет 40 героев, Окей. как и всегда. Будем ждать им, что. Будем желать удачи вам, тебе и команде в следующих матчах. Спасибо тебе большое за это интервью. Вам спасибо. Ребят, подписывайтесь на соцсети Богдана, обязательно на наш YouTube-канал и напишите свой приятный комментарий и поставьте лайк. Всем пока. Ладно, давай. Какой вопрос? Бить тебя буду. Какой вопрос, Богдан?